Друзья, приветствую вас на канале Helga White «Живем в Словении». Сегодня я хочу вам показать, как Словения отмечает День памяти усопших. 1 ноября – это официальный праздник и выходной, но уже в конце октября люди начинают посещать кладбище. Перед кладбищем организуют мини-рынок, на котором продают различное множество цветов и свеч, которые нужно отнести на могилу своих предков. В церквях в эти дни проходят поминальные службы, а для детей это просто веселый праздник Хэллоуин. Пойдемте сейчас со мной и посмотрим, как это все устроено. Мы приехали на одно из самых больших кладбищ Любляны. Это кладбище называется Жале. Смотрите, вот здесь такая красивая церковь старинная, я бы сказала, в готическом стиле. Вот здесь, как я вам и рассказывала, такой устроен мини-рынок. А вот с этой стороны, посмотрите, вот это тоже церковь, но уже такая современная. Здесь тоже проходят служения, отпевают умерших. Вот, пойдемте посмотрим поближе. А на самом деле, действительно, обстановка праздничная, несмотря на то, что люди приходят на кладбище, да, как вот у нас принято, обычно приходишь на кладбище, и ты не смеешься, ты грустишь. Здесь наоборот, у всех приподнятое настроение, много людей приходят с детьми, покупают, вот посмотрите, такие жареные каштаны. Вот, все люди смеются, шутят. Такие вот цветочки, посмотрите, как красиво. Такие букеты. Сейчас мы уже пришли достаточно поздно, практически на закате. Многие лотки уже не работают. Но людей все равно очень много. Тут же рядом с кладбищем, посмотрите, кафе. Люди сидят, пьют кофе. Вот здесь вот делают памятники. Камносештва. Ну, пойдемте, наверное, туда, на кладбище, посмотрим. Сейчас зайдем в церковь. Надеюсь, что нас не выгонят с камерой. Немножко вам покажем. Посмотрите, какие красивые витражные стекла. Кидаете денег столько, видимо, сколько считаете нужным, и ставите свечку. Сюда кидаете монетки, как дар церкви. Можете купить молитвенник, но нету никаких продавцов. Цена вот обозначена. Можете эти деньги в этот ящичек опустить и взять любой молитвенник, который вам приглянулся.
Обратите внимание, как выглядят свечи. Одна свечка стоит 25 центов. Это свечки-фонарики. Их покупают для того, чтобы ставить на могилу. Никто вам их не продает, вы сами бросаете в это отверстие деньги. А если хотите здесь поставить, то посмотрите, какие свечки. Как из Икеи. Такая свечка стоит 30 центов. И вот здесь ставят о потере наших близких. Вот. Зашли мы на территорию кладбища. И здесь мы уже встречаем множество огоньков, которые люди выставляют вокруг церкви. Встречаем много людей, пожилых, также молодых, с маленькими детьми. Очень красивая традиция. Прошли мы уже на само кладбище. И посмотрите, интересно, что на славянском кладбище, даже, как вот, не знаю вам сказать, есть огромное количество разных вариантов захоронений. Например, вот эти, то, что вы сейчас видите с оградками, это наверняка очень-очень старинные захоронения. Потому что современные, насколько я знаю, они уже так не выглядят. Вот посмотрите, могила. Человек родился в 1912 году. Но на самом деле здесь, видите, как семейный склеп. Здесь еще похоронены родственники, у которых даты рождения еще 1821 год. Очень красиво. Приходишь на кладбище, на славянское кладбище, как в музей. Как в музей. Очень красиво и интересно. Смотрите. Такие семейные склепы. За кладбищем очень хорошо следят. Здесь есть все необходимое, чтобы родственникам было комфортно прийти, поухаживать за могилами своих родственников. Есть вот мусорные баки, как вы видите. Есть вода. Но помимо того, что родственники приходят ухаживать за могилами, это уже кто сколько времени и возможностей имеет. Могут приходить раз в год, могут чаще ходить. За могилами ухаживает также само кладбище. Работники кладбища ухаживают за могилами. Потому что здесь так заведено. Посмотрите, вот тоже как красиво. Так заведено, что родственники должны оплачивать могилы своих предков, оплачивать это место они должны ежегодно. Не знаю, в какую сумму, но то, что они оплачивают, продолжают платить за своих усопших, это точно. Я разговаривала в прошлом году со своими друзьями, они мне объяснили, что если ты не будешь оплачивать место, не будешь приходить, оплачивать, то через какое-то время эту могилу просто аннулируют и отдадут место другим семьям, кто в этом нуждается сейчас.
Потому что, конечно же, есть такие могилы, да, где уже все родственники умерли, никто не ухаживает, никто не приходит, а земля в городе очень дорогая, и мертвых больше, чем живых. И поэтому здесь так устроено. Когда приходишь на славянское кладбище, то ты не чувствуешь никакого уныния. Ты чувствуешь, я даже не знаю, как сказать, какую-то одухотворенность, я бы так сказала. Умиротворение, такое спокойствие. Смотрите, какой старинный, красивый склеп. Просто произведение искусства. Насколько мы смогли понять, здесь похоронен епископ славянский. Похоронен в 30-е годы. Вот это кладбище Жале, оно просто культурное наследие Словении. Здесь столько известных людей похоронено, и военных, и просто известных горожан. И насколько это все красиво сделано, насколько оно ухожено, просто восхищает. Здесь что-то здесь написано, что здесь похоронен композитор Станко Премер, автор здравницы гимна Республики Словения, композитор, который сочинил гимн Республики Словения. Вот так вот здесь просто идешь и встречаешь столько всего интересного и необычного. Какая необычная могила. Очень красиво и интересно. Пока мы идем, ищем холм, чтобы вам показать, где развеивают усопших, встречаем столько интересных могил, что просто невозможно не остановиться и вам не показать. Смотрите, как интересно. Здесь открывают и подхоранивают. Ставят, скорее всего, урны. Чаще всего здесь людей сжигают все-таки. Вот, например, посмотрите, место освободилось. Видимо, уже никто не ухаживал. Уже могила была очень старая. Возможно, все родственники умерли. И, скорее всего, у этой могилы, возможно, в скором времени появится новый хозяин. Уже стемнело. И посмотрите, как красиво. Друзья, как я вам и обещала показать, вот этот холм, где развеивают прах. Пришли мы уже, конечно, пока искали. Это новая часть кладбища.
Пока искали, уже стемнело. Вот здесь, вот на этом холме, развеивают прах. Кто этого, конечно, хотел при жизни, рассказал о своем желании заранее. Я показываю вам кладбище славянское, то не можем обойти стороной памятник сынам России. Сейчас, правда, темно, не очень видно. Летят журавли сверху. Внизу вечный огонь. И посмотрите, по-русски написано «Сынам России» и Советского Союза, погибшим на славянской земле в годы Первой и Второй мировой войны. Здесь находятся колумбарии, прах усопших. Колумбарии бывают тоже разных видов. Бывают такие общие, бывают отдельно стоящие. Вот здесь вот ставят свечки людям, чей прах был развеян. Они не имеют ни колумбария, ни могил. Вот такое общее место, где люди приходят и поминают их.